Пандемия накладывает свой отпечаток и на прием граждан. В основном он проходит в онлайн-формате. Но немало тех, кто решил встретиться с руководителем общественной приемной лично. В их числе Умалат Базиев из селения Верхние Ачалуки. 17-я школа, где учатся его дети, не соответствует санитарно-техническим нормам. В здании отсутствует санузел. Обращения в различные инстанции не принесли результата. Абсолютно валяться даже не 76-го года постройки есть здания и сооружения. Этот вопрос Магомед Дарсигов обещает взять под личный контроль. Прием проходит в порядке живой очереди. Обратиться может любой желающий. Обращения связаны с разными сферами жизни. Например, эта женщина просит помочь с получением жилья. Около 15 лет назад она с сестрами потеряла родителей. Однако получить квартиру, которая полагается по закону, не могут и по сей день. Потому что у нас квартира от родителей осталась. Разные по своей сути. Жители могут задать вопросы по качеству предоставления жилищно-коммунальных услуг, тарифам, проведению капремонтов и не только. Чаще всего поступают вопросы жилья, вопросы по линии здравоохранения, нехватка лекарств и вопросы, которые касаются вот именно сельского хозяйства тоже. Там какая-то подрядная организация, там выделение грантов, вот такие вот вопросы чаще всего. Чаще всего вопрос жилья. Сегодня мы обсуждали вопрос, опять-таки, по линии Министерства сельского хозяйства о выделении трактора многодетной семье. Решить все вопросы по возможности планирует в ближайшее время. Ни одно из обращений без внимания не останется, обещают в общественной приемной. Все заявления граждан будут решать поэтапно. Вопросы бывают. Мы все вопросы доносим до руководства республики, до министерства, ведомства и контролируем постоянно исполнение этих вопросов. С 10 до 18:00 жители республики могут обратиться в приемную Медведева. Прием граждан единороссами продлится до 5 марта. Все желающие могут задать свои вопросы в офлайн и онлайн форматах. Тамара Хашагульгова, Магомед Шаухалов, Новости 24.